Знакомая история? Представляем вам новинку российского рынка – прибор для устранения позиционного храпа и апноэ сна SpiroCare. SpiroCare разработан российскими учеными и представляет собой миниатюрное устройство весом всего 50 грамм. Оснащен автономным Li-Pol-аккумулятором. Устройство закрепляется на груди или животе человека с помощью эластичного ремня, который не мешает во время сна. Устройство осуществляет мониторинг двигательной активности, положение тела человека в пространстве и производит анализ звукового сигнала. Таким образом, SpiroCare реагирует на храп и заставляет пользователя изменить положение тела с помощью биосигнала, чтобы исключить эпизоды храпа и апноэ, остановок дыхания во сне. После завершения использования результаты доступны в приложении в виде графического отображения и в виде сводного отчета. Сводный отчет можно передать врачу для оценки качества сна и длительного контроля проводимого лечения. Просто, удобно, надежно, информативно. Спокойной ночи!